отличном состоянии. Nissan Cube AZ10 CGA 3DE. Клапана сухие, маслосъемные колпачки рабочие. Поддон целый, без дефектов. Крышка тоже без дефектов. Возможно, придется заменить. Ну, там по сальникам надо смотреть. Продается без навесного, как на видео. Без датчика детонации. Датчик масляный стоит. Вот в такой комплектации. Так, свечи с него. Ну, в общем, как первая свеча, все одинаковые.